груша, я не знаю, если стукнет мороз, наверное, она померзнет. Она облетает весь двор в цветочках. Сейчас вот покажу. Здесь облетает груша. Вся. Вот ветер, конечно, ветер. Но ничего, это мы переживем. Я вот почистила впереди дома. Это вот у нас дикий виноград. Вот посмотрите, он тоже подмерз. Вот он только-только пробивается. Я не знаю, может, я тороплю время, может быть, что вот он полностью забор облетает за лето. У нас здесь все в этом винограде диком. Здесь вот за воротами сирень набирает. Вот цвет набрала сирень. Сейчас вот мы уже собираемся домой. Здесь я прочистила. Здесь тоже была когда-то газонная трава. Еще вот хочу показать. Значит, дикая яблоня. Вот это у нас в Казахстане дикая яблоня. Вот посмотрите, она вся в цвету. Но яблоки никакие. Это похоже на боярку. Я не знаю, если кто-то знает, что такое боярка. Такой слабо-сладкий вкус. Мы хотим убирать это дерево со временем, потому что будем его убирать. Ну вот так. Вроде как все сняла, что сделали. Мы сейчас собираемся домой. Саша сложил инструменты все. Собираемся домой. Холодно. Прям жуть. Саша вот равняет дорожку, чтобы она ровная была до сарая. Потому что в том году всю дорожку заливала. Дорожка была еще прежние хозяева. Мы вообще не могли найти, где у нас дорожка, если честно. Вот. Скопали 2 стороны. И вот определили, что это будет у нас дорожка. Мы ее тоже планируем в будущем забетонировать. Я думаю, выкладывать не будем, потому что у нас земля, как бы я думаю, что вот выкладывали палисадники плитку, она вся гуляет. Вот, поэтому будем бетонировать, делать повыше, чтобы огород был ниже, чтобы вода не затекала. Ну, планов много. Планов у нас много. Здесь вот где стол стоит, там у нас бассейн. Еще не до бассейна. Вот. Ну все. Все это просто я вот, Саша тут возился, и решила еще доснять. Давайте пока еще раз. До скорых встреч. Собираемся мы домой. Хотела показать. Ну вот мы наняли плуг в целях пожарной безопасности. Вот видите. Здесь вот этот вот участок, у них растет там вдоль забора малина. Вот. Хозяева есть, но нету хозяина нормального, который бы приложил руки ко всему этому. И посмотрите, как приятно, тут трава сухая. Вот мы вдоль забора. Прямо за участком. Дай бог, там кто-нибудь сдует спичку или окурок, не загорелось. Все, мы собираемся домой. Все вроде рассказала. Давайте пока-пока, до новых встреч.